ребята, вы на канале Ауленька Майнкрафт. И смотрите, я все поменяла. Неужели я все поменяла? Аллилуйя. В общем, главная аватарочка теперь Майнкрафт. Вот эта аватарочка тоже Ауленька Майнкрафт. Тоже связанная с Майнкрафтом. Что написано Ауленька Майнкрафт. И огромное сердечко вам. Ну, собственно, видео, видео. Ой, нет, спасибо, нет, спасибо. Ну и знаете, вот я бы хотела добавить канал. И первый канал это Алина Нелсон. Вроде как так пишет. Окей, попробуем по-другому. Ребята, я разберусь сейчас момент. Ребята, я, короче, разобралась. Я просто ставила ссылку и давайте вот добавим Алину. Кстати, значит, что она говорит по скайпу, просто она отошла. И сейчас спустя 2 месяца, ну, я на нее подписана, потому что, ну, как бы, видео пока нет. Каналов тоже нет. Ну, а главное, вот этой у нее тоже нет. Так как она только начала. И да, включены. Спасибо. Давайте на меня. А чего у меня тут не меняется? Мой канал, давайте. Да, тут все мои видео, популярные каналы. Да, ну, берите эти популярные каналы. Мне всегда было интересно, что за творческая студия. Я не смотрела никогда. Ясно. Алина, поедешь сегодня к Даше? Момент. Ребята, были проблемы. Да. Как бы... Я поняла, что это. Ой, стойте, подождите, стойте-ка, я тут что-то нашла. Что это? Что? Что это? Что это такое? Ой, это прямая трансляция. С веб-камеры. К сожалению, больше я повернуть не могу. Серьезно? Ну, еще кое-что нашла. Слушайте, да я прям не знаю. Ой.
Ой, нет, не надо мне подтверждать аккаунт. Потому что я вот буду подтверждать потом. Момент, опять же момент. Так, ребята, я возвращаюсь, как бы. Я чуть-чуть так посмотрела. И да, кстати, ребята, возможно, скоро будет мой первый стрим. И он будет с веб-камеры. Да, с веб-камеры. И что? Я поправлю, момент. Не надо. Что сама поправилась. Я вам напоминаю, что минут через 10 выйдет видео, где я с Алиной. Мы будем... Что мы будем? Мы будем играть в Sky PvP. Да. Именно в Sky PvP. Так что я надеюсь, что вы посмотрите следующее видео. Поставите этому видео лайк. Вот такой вот маленький лайк, я надеюсь. И очень странно, что я сказала вот такой, если вы меня не видите. Ну да ладно. Я надеюсь, что вы мне поставите лайк, потому что у меня их мало. Я прошу всего один. Я постараюсь выпускать видео более часто, чем 5 месяцев назад, 3 месяца назад. Да, кстати, Lucky Wars вернется, и Дурачимся вернется с микрофоном. Но вот выживания на сервере больше не будет. Нет, их не будет. Только что-то отдельное, а вот само выживание, как мы там выживаем, что-то делаем, не будет. Будет видео, как мы проходим паркур, я вам все спойлерю, так что не надо. Skyblock тоже будет, но уже на другом сервере. То есть вот это все уже пропало. Ну, я надеюсь, что вам понравилось это видео. Я уже забыла, что я говорила, что нет, поэтому всем поки-поки.